Так, ну перед тем, как ставить фильтры, обязательно надо налить в них соляры, потому что потом прокачивать очень долго будет. Так, вот один фильтр у нас уже новый стоит. Еще раз маркировочка FS 19816. Это нам уже другой фильтр дали. И потом еще поставим фильтр МВО. И сейчас закручиваем фильтр мягкой очистки FS 36247.